Выхожу из душа, думаю, чего же она опять на жердочке за ноутбуком сидит. Потом смотрю, а тут вот что. Вот они. Вот они заняли весь диван. У них все в порядке. Вам не стыдно, молодой человек? Этому-то не стыдно вообще. Это, кстати, только что тоже зевнул. Вы чё? Ну-ка. Ногу кто свою ест? Давай почешу. Давай ногу почешу тебе. Не могу сам ногу почесать, представляете? Только папка выручает, приходит, ногу мне чешет.